Здорово. Привет. привет, Здоров! Здоров! Не себе, С фонариком да. ты шахтер что -ли? Да, ли? Да, мне мы рыбаки. А, рыбаки? О, с Украины что ли? Да. Да, что? Как у вас? Там? Я, вроде нормальную. А ты что? а ты сам откуда? Я с бывшей Украины город Бердянск. Слышал? Слышал? так? Бердянск. Бердянск! А ну дай О, сюда, блядь. Блядь. <соединяющие> бердянск, Дай сюда. Дай Бердянску. живешь? Нет, сейчас в Ростов переехал. В Ростове надо. А что, как в Бердянску дела? Там, я... Дуже добро, у меня там мама живет. Мама вообще офигенная. Мама вообще у меня... С этими всеми движухами мама у меня вообще хорошо. Две пенсии получает вообще. В Турцию летает. Украинскую и русскую пенсию, да? Украинскую и русскую так. Украинскую русскую, так. А як на украинскую пенсию снимает. А в это, а это в рост, ну Днепре. рост родственники снимают, короче там а, все кто, да, там, а, все, они да. на ее, а ее карта у них, они снимают, короче секту секту там, короче отдаются, одна и та же секта, понял? У нас есть вот про Донебрянский Меритополис, этот церковь это и в Днепре, короче понял, там она отдает гривнами, короче, а здесь ей рублями, ну конечно по такому 30% уходит. Но... Моя... У меня понял? У него пенсия, короче, но она в суде Моя... работала 50... а, 10, тысяч... 10 тысяч гривен пенсия на, руки получают 6 всего. А у меня родственники из Геническа есть. Это что? Ну это Херсонская область. Да, Херсонская область из есть родственники. ее дети в Польше зараз живут. Он не понимаю, как. Разумеете украинскую мову, что говорит? Да, буду да, я разумею, разумею, и что? Да, у меня есть родственники в Геническу. И она сейчас ездила в Польшу до детей. В Польше, в Польше детей это и живут. Она ездила в Польшу до детей. То Зара типа, если через белорусскую границу ехать, то это очень большая фильтрация да? Ну, конечно. Там... И Шереметьево, и белорусской граница фильтрация. Конечно. Да, ну. там допыт. Все... Ну, а что? У меня все нормально. Я... Ну, я как бы знакомый, за границу летают спокойно, вообще без проблем. Да. Тогда закарпатья типа хлопцы там что за кем мы трачуем то мы так само типа каешь там ездить в Россию типа на загорбидке трачу Если вот знаешь я уже мам, мама у меня уже отрымала понял этот э, российский паспорт российская она mm -hmm. на территории. ромадиан это ромадианство пока ну, она типа там ну, я понял и как бы она спокойно то есть ну так да, ну час она проводит ее, смотрит что там что там никак, ну ну проблемно ты громадианство в, в России не вы это не заставляете а заставляют я... да не, не заставляю, просто, просто две пенсии мама, а я шум, мне двигаться надо туда си сюда си, блин, я вот в Ростов переехал по работе, мне устроиться надо официально, я шутик с украинским что ли буду ходить, я как бы. Все а украинский да? Украинский я, у меня паспорт, я не я громадянин Украины. А я я могу... у меня друзья спокойно, вот смотри, по российскому паспорту, по российскому паспорту летят Турцию, достают украинский по всей Европе спокойно без виз без виз. Ну, а как русские реагируют на украинский паспорт? Да им похеру. Пофиг им, типа, да. А Они так прекрасно знают, что э, все, кто, ну, бывшая Украина, Бердянская, Запорожская, Донецкая, Крым, там у многих есть паспорта что теперь. Так а даже если он паспорт там, грубо говоря, свой порвет, это не значит, что он, он все равно остается гражданин, чтобы у него этот, как его... Лишить гражданства это там через суд надо, короче. Там, даже это президент, что ли, может. То есть, это целая Захочешь, ты понял сейчас выйти из гражданства. Ты хрен будешь ага. просто так. То есть там целая проблема. Так что без проблем. Ну, типа, что, чем херово? Две пенсии капают, типа. В принципе, что нормально. вообще? Я же тебе говорю: в Турцию летает, то есть все нормально у нее. При Украине в Турцию не летала, Сейчас вот в Турцию ей в этом. В... При Украине летало, и при Украине тоже. Ну, когда она была помоложе, понимаешь, когда она работала, то есть, ну тогда не такие уж еще такая не такой у нее движ был, то есть некогда было. А когда пенсионерка уже денег столько не было, чтобы в Турцию летать при Украине. Если все были молодые, все было доброе, а старше стало все. Не, ну так, вы извини, то есть она при украинской пенсии вот она уже при Украине еще она уже вышла на пенсию, она не могла, она не ну не могла себе позволить полететь куда-то за границу. Ну две пенсии капать, конечно, может позволить. Да-да-да. Чили да, там. Молодица, тут сейчас на Байкал собралась, такая прям, я тебе говорю, блин. Я говорю, мама, да. ты что, а, ну, Салоны, мал... хороший, скажу, да? салоны, малоны, я говорю, мам, ты что, замуж собралась, что? А что, ежи ты не хочется, хочется. Ну так, так там Души Там молода, напевно. Ну, как молода, 60 плюс, молода. Души, да. Может, хочешь чуть больше, тебе хочет, может, шей. Ну, как бы, Пить, ты шо? А, это такие, это юмор. Да, понятно. А у вас шо вы там, как у вас дела? Смотри, сука, сало наминая, блядь. Сало подрубать, это святое, ты шо, блядь. Я, ну, да. я люблю я люблю, шпигованное, шпигованное туда, вот это, чесночок, чтобы перчиком все было сверху, все. Такое так сало. Ситуация Как яблоко, могу, вот так вот взять кусок, как яблоко. Кушать. Это А что у с мобилизацией, кстати, расскажите. Ну. ну, на на, вот на территориях, кто вот Запорожья и именно и Херсонская область, Запорожская и Херсонская. вообще никакой, вообще никакой мобилизации нет. понятно, в, России, в России она там была, ну, такой, чтобы массово нету сейчас, все закончилось. Ну, кого-то может, знаешь, как, если он был там, грубо говоря, раньше там служил сейчас. Висковый, э, бывший висковый, типа Бывший висковый, то есть призван, то есть у него есть знания, он там какой-то артиллерист там или что. Его могут ну, а там обе... Э, я, типа, тих шупшен, никакого отношения не имеют до висковой службы. Дергают, пакуют. Нет, это что? Нет, я такого нет. Я в Ростове живу, то есть никого, то есть всех, кто работает, никто вообще не парится. Вообще никого не пакуют. У нас нет такого. У вас Брешит вот это по марафону, блин, это все у вас там. Нет, это, мы такие не слухаем его, вот, типа. Так само, у вас там так само свои скажут. Смотри, нет. если бы, у нас была, если бы у нас была вот эта вот, как называется, босификация или что-то такое, ну, эти ну, ролики так же гуляли бы по интернету, как и вот и ваши вот эти, как у вас там, битвы, битвы с ТЦКшниками. То есть нам, нам точная информация, чтобы понимать, что у вас там робится, типа, просто цикаво. У нас так само, ну, нас трошки тут занимаются такой хернёю. У Нас только людей ловят, типа, пакуют, кидают, типа, там, Сто ну, сто 100%, 100 нету такого. Нету такого. Я чувствую никакой хуй а. не мог. Не Ну не смотрю, если, как... бы, если бы у нас такое было, так же ролики бы гуляли. У всех телефоны есть. Кто-нибудь снял бы и, и в интернет также у вас. Значишь, типа, блин, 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 за эти ролики, блин, устраиваю, зараз хочешь рубать это, блин. То есть, типа, блин. Не, ну оно и, видно, где, где постанова, а где нет. Оно что, не видно, что ли? Если там, блин, вот ну... Видно, ну, хотя бы локации, локации, оно видно были бы, локации какие-то или что-то еще. Ну, как можно говорить, если это видно, видно, что это город Винница, что люди, то есть, там возмущаются, драки реальные. Слышь, а с моста спрыгнул, убегал от ТЦК. Это... это тоже постанова. Mm -hmm. Может быть, я тут не бачил, кажется, хлопцы, слышу, что что-то Ну, так а да до сколько уже таких случаев? То есть ты, ты, хочешь хочешь считать, что у нас там есть басификация, да считай, я тебя, как это, разубеждать, но смысл какой. Если ты уже где-то кого-то услышал, принял эту точку зрения и думаешь, вернее, скажи, ты знаешь как, думаю, скажи, смысл, скажи, бы, скажи, честно, скажи, скажи, честно, скажи, честно, ты да. хочешь, ты хочешь так думать, или ты, это, или, ну, или ты просто реально Видите, так думаешь? в тебе, думки, то я не пытался бы, я хотел так думать. Ну, смысл мы тебе твою думку? Короче, я я смотри, говорю, смотри, а, смотри, а, смотри так... смысл в чем? Что как <laughs> бы... И Идейных еще, ну, идейные не знаю, ну, бабла платят нормально, идут и так. То есть нету. Если бы ну, не шли. Ну, да. кассу добру платишь, у вас если вас там люди крутик ну, типа. ебнут. Ну, сразу, сходу тебе 4 миллиона сразу падает на Ну, это в переводе на ваше, ну это, грубо говоря, блин, я не знаю, сколько это. Ну, два. 2 миллиона гривен сразу. И плюс еще. 40-50 куски в зелени, типа. Да, и плюс еще ну, там, просто даже если ты обычный вот рядовой там или кто-то, 100, 100, 100 тысяч гривен, блядь, тебе. А это тоже цена, цена людей, ну, и, это не цена... Как, это, и Это не как там, допустим, я-то знаю, общаюсь, у меня это и, и в Запорожье уехали даже с Бердянска в Запорожье, испугались, русских уехали. Уже рассказывают, уже там, уже там и служили, бусифицированы, были, служили, рассказывают, что если вот он на передке, тогда ему там более-менее что-то платят. И то не факт, потому что, ну, если ранение скажут, а ты не... То, а, ты, нет. а если ты чуть-чуть где-то на второй линии или на третьей, тебе уже нету тех бабок, которые они рассказывают, обещают. Нет, то... это понятно. Это у нас так, само, так а... само, а, у нас все, пошел служить, у тебя контракт, тебе платят. Неважно, где ты, что ты, ты вот все, у тебя стабильная зарплата вот такая-такая. Поэтому люди как бы... Видя, что, что, государство, то есть государство не обманывает, нет. Это как бы ты заключаешь контракт, но ты видишь, что государство тебя не обманывает. И люди это видят. Если бы они видели, что обманывают или что-то не что-то, никто бы не шел бы туда, понимаешь? То есть в этом плане все по честному. Тебе предложили, вот, да, ты рискуешь жизнью, но мы вот тебе вот это, вот столько доплатим. Если в случае, если вдруг ты там грубо говоря погиб, погибнешь, то там там целое, там помимо того, что выплаты выплаты большие, помимо этого это еще там если у тебя семья, детей там грубо говоря вне конкурса в институт, там еще еще, то есть там много плюсов. То есть и отношения такое подкупают людей. То есть они, они понимают, что... Ну, печально трохи, не? Звучит все. Печально для кого? Для, для вас, да. что для, для вас так само. Это для нас, для всех это. Для нас, для всех ну, это печально. для нас, для нас это там и для вас печально. Рома. Ну, взагалі, конечно, это... конечно, конечно. Славяне Ой. погибают, на радуются. Ну, как бы, что? Ну, радуются кто? Эти чиновнички все Люди просто ну, да. ну а да. У вас у вас там вообще офигенно. Президент еврей. Это какого? Главн... Главнокомандующий русский. Главнокомандующий русский. Да, я такой. а что у вас? Вот смотри, вот ты, ну, ты молодой еще мозги, может, не зазомбирован. Вот смотри, тебя не смущает тот факт, что смотри, когда э, вот эта бусификация проходила, никто не, не выходил на Майдан ну, и проходит бусификация. Когда это, американцам землю, ну, недра отдавали ископаемые, никто не выходил на Майдан. А тут из-за какой-то НАБУ, где 99% украинцев даже не понимают, что это за организация такая, якобы борется с коррупцией. Так где кого проблема. она поймала, кого из-за кого осудили, из ничего не известно. Сразу вышли на Майдан. Ну, блин, батюш, у це... вас своих проблем хватает, нас своих хватает. Нет, есть, своих... Это, типа вышли люди на Майдан из-за какой-то набу. А когда а из-за бусификации, не, не выходят, типа, нормально, что? Ну, бачите, не выходят. нас эти бусификаторов, добрые тут пи***ть. Их пи***ть нормально, вы там не ну, знаете. Ну, да, пи... я, да, пи... не, пи... Ну, понятно, что не все снимается, я видел, как и пи***ть. Я видел, это все я видел и ролики, я их смотрю, ну что ты, я же переживаю, как бы. Ну, ты понимал, э, нас, например, на меня одного, два-три мента будет стоять. Вот, с ними же менты, конечно, ага. там, там, и пиксели, ага. там, и, там и пиксели, и, и черные тоже. Так, там, там, там не все так просто. Там, наприклад, у вас є, наприклад, спортклуб, у вас пацани займаються боксом, там ще якимись типа видами спорту. Вони типо, ну, мають фізичну підготовку, типу, ну чуваки барани баранами, нічого не вміють робити, тільки молотити людей. Знайшлися такі от його бусифікатори, дають їм контракт, пацани. Типо, ми вас не чіпаємо, але ви можете пацанів мобілізувати, тіп, пиздити, робити з ними що хоч, вам нічого за це не буде. Кайф, а, нахуй. Кстати, Ти я тоже, людей молотити, нахуй я тоже видел. Знаєш, як у нас? Ну, вообще, нам, нам вот это, ходят не сами вот эти бусификаторы, а за бабки активисты, типа, ходят тебя а ну, тетушки типа, может, чулку из Тетушки. Да, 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 Тетушки. Ну, понятно, что это за бабки они ходят, за просто так, что кто-то пойдет. Ну, но, сука, ну, дивися, тоже, возьмем, купнем теперь так, ну, с вашей стороны. Ну, война идет не на вашей стороне, а на нашей. Ну, типа, в украинской стороне идет война. На Украине воюют. Не навоюють yeah, не yeah. в Росії, не воюють. Те, yeah. що там yeah. зайшли в культ, це тіло просто показуха чи свої води, тіпа, щоб показати там, американцям, що ми там щось тіпа, ну, добилися чогось. Але війна йде в Україні, гинуть наші люди, гинуть наші жінки, маленькі діти. От Київ прилетіло. Чого там, дитина маленька, десь там ну, От, наприклад, представимо, що там, ну, я не знаю, в тебе є, наприклад, сім'я. Ти бачив ролики, ролики з кладбищами, Харків, я просто да, Так, так, ну це понятно, слухай. Але ваших не менше там лежить русських людей. не менше. Короче, у вас, заступать, тебя, заступать, тебя заступать, то есть, смотри, то есть это, ты когда видишь, допустим, вот эти кладбища, ты такой, о, хрен с ним, ладно, а русских не меньше, вот, хрен на них. Я ж нет, тебе я не говорю, говорю вот так. я не меряюсь, у то кого ты больше... Ты думаешь, у нас срака в Украине, у вас там срака не меньше, у вас в Украине больше, больше проблем, у вас не легче, чем у нас. А в чем то срака это наша не заключается? Нет. Вот я живу, расскажи мне, в чем срака у меня? Ну, в тебе лично ничего, тебе на все похуй, напевно, напевно, напевно так само, блядь, ты не переживаешь за сильно, типа, за что-то. Ты там что-то говорю, в общем, в жизни в моей, что, ну вот, или в окружающих людей, что, в чем срака заключается? Басификации ну, нету это... у нас. Работают, все да, люди как люди работали, вмирают. так и работают. Ну, типа вас люди умирают. я понимаю, что русский народ, твей по народ. У вас люди умирают, он не все равно... Мне не пофиг, что люди умирают, но у нас есть цели у государства, как, как, государство. Нет, какие в лично цели, в тебе какие?